Всем привет, с вами Лена, и сегодня мы будем делать новогодний камин. Сразу извиняюсь за качество видео, потому что фокус что-то перестал работать. Итак, давайте начнем. Сначала мы будем наклеивать на коробочки белую бумагу. Теперь наклеиваем сбоку. Нужно обклеить ее всю, по всем сторонам. Теперь обклеиваем другие коробочки, которые будут служить за бока нашего камина. Их тоже надо обклеить все. Ну, точнее, со всех сторон. Я все это делаю клеем ПВА. И вот такие коробочки у нас получились. Это низ. Это первый бок. Это второй бок. Он получился лучше, чем первый. А это верх нашего камина. Итак, начинаем все склеивать. Склеиваем бока с низом. Тут я извиняюсь за качество, потому что фокус перестал работать. И приклеиваем к боку нашего низа. Теперь вторую боковинку приклеиваем к низу. Я приклеиваю все на момент, потому что это лучше. И вот что у нас получилось. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и всем пока!